Всем привет, с вами я, Ротный, и угадайте, что мы сегодня будем делать. Мы будем играть в игру FNAF. Я постараюсь сегодня ее пройти. Давайте же попробуем. Новая игра. Я уже здесь чуть-чуть потренировался, дошел до 4-й ночи. Но потом там меня напугала Чика, и вот так вот. Новый старт, получается, смотрим, здесь у нас Фредди открыл пиццерию. Загружай. Ой, первая ночь. Это очень плохо, потому что сейчас все аниматроники. Плохо? Или плохо? Нет, вообще они вылезают по вторую ночь. Я думаю, сейчас нету смысла смотреть камеры, потому что просто энергия потратили и вообще. Да они сейчас здесь все спят. Посижу чуть-чуть и потом буду смотреть камеру. Нам что-то говорят там по телефону. Но нам на это пофиг. Чисто пока чисто живем, пацаны, живем. Или девчата здесь тоже, наверное, видео есть, но я не знаю. Но я думаю, в основном не смотрят пацаны. Так. Получается, 3 аниматроника здесь. Фокси еще сидит своей. Не знаю, что это такое, но он там сидит. Я уже играл во FNAF, но потом я его бросил, потому что тогда я еще был маленький, и не умел так сильно играть, поэтому мне не понравилось. Ну и вообще мне очень страшно было, когда я играл в FNAF 3. Это вообще полная жесть. Я там в памперсах сидел. Ладно, плохая шутка. Скучно. Скучно, скучно, скучно. Здесь у нас чисто. Здесь чисто. Где у нас может быть не чисто? Чика по-любому будет вот отсюда заходить, потому что я ее уже знаю. Сейчас первое, кто выйдет, это, мне кажется, Бонни. Я сейчас уже ее... И мне кажется, что Чика зайдет вот отсюда, а Бонни вот отсюда. Ну, и чё? Ничего нет происходит. Ну где все? Давайте, нападайте. Я буду от вас защищаться. Как их разбудить? Фокси спит. А нет, он открыл чуть-чуть эту занавеску. Смотрите, ребята. Он открыл ее чуть-чуть. Ну, как сказал один поэт, чуть-чуть не считается. Почему ни Чика, ни Фредди, ни Бонни не двигаются? Ладно, подождем еще чуть-чуть. Опа, на Бонни. Сюда, Бонни. Здесь его нет, он, мне кажется, он вот так пойдет. Вот через Фокси. Не через Фокси. А да, через Фокси он пойдет. Нет, он сейчас вот так через столовку, мне кажется. Да, мне кажется, он через столовую пройдет. Ну, что и требовалось доказать, Фокси у нас столовой. Потому что он по-любому сейчас через столовую. И он у нас уже вот здесь. Закрываем дверь. Фокси прямо у нас вот здесь. Стоит за дверью. Ой, какой Фокси! Что я несу? Бонни! Извините, ребята, перепутал чуть-чуть. Все, можно открывать. Фокси ушел. Да, что за говно? Ой, извините. Да капец, что он туда-сюда лазит? Ты определись уже. У него, мне кажется, навигатор барахлит чуть-чуть.
чисто. Ну ладно, откроем пока что. Вот здесь он, да? Да ты крыса вонючая. Надоел уже. Сюда, ребята, первая ночь. Мы с вами прошли первую ночь. Кто молодец? Мы молодцы. Первая ночь, я, первая ночь, ночь. Потому что первая ночь, вторая ночь, ребята. Это уже посложнее будет. Так, все на месте. Можно пока не напрягаться. У нас все на месте. Сейчас, если кто-то будет не на месте, сразу жмяк и все. О, Бонни. Бонни сюда идет. Мне кажется, это плохо. Но он опять пойдет через этот вход, потому что я знаю. Потому что он всегда через него ходит, а Чика сейчас пойдет через столовую, и она вот так, по вот этим камерам, и ко мне. Вот здесь она будет. Сначала вот здесь, потом сюда перейдет. Я жду не дождусь, когда вылезет вот этот чертофан. Потому что он меня так бесит, этот Фокси. Я всегда от него умираю. Ну, проигрываю точнее. Бонни стоит такой, типа, крутой, а на самом деле он никто. Чисто. Здесь у нас что? Здесь все нормально. Здесь тоже все нормально. И где аниматроники? Один Бонни проснулся. А как же Чика? Давай, ходи. Чика, ходи! Чика, не стой! Бонни. Где он? Тварь! Вот. Да блин. Почему он там не высвечивается, если он там? Знаешь, что он там? Вот он же. А, он спрятался вот здесь, а получается сзади вот этой кнопки. Сзади кнопок, а я не могу сюда камеру повернуть, потому что игра не позволяет. О, Бонни ушел. Нужно открывать. Что-то телефон замолчал. Чика через столовку, я так и знал, но это предсказуемо. Просто шанс, что она пойдет через столовку, миллиард. Столовка. Как я хочу столовку. Там поди сейчас. Мои любимые пирожки с котлетой. Ладно, я шучу. На самом деле, мои любимые блюда это пельмени. Я сейчас чуть не проиграл. Это пельмени. Кто не любит пельмени, тот не шарит за пельмени. Вот я лично уважаю пельмени, потому что пельмени это пельмени. Все... Чика, где Чика? Вижу Чику. Я думаю, вот это можно открыть. Там, где Бонни. Почему я не вижу Чику? Бонни стоит, что там думает, как у него жизнь. Ну, Чика по-любому. Я же говорил, что она вот так именно пойдет. Потому что я знаю. Потому. Но я думаю, что сейчас, если эту ночь пройдем, и уже в следующей серии мы будем проходить третью ночь, ребята. Да, третью ночь. Если эту пройдем, а если не пройдем, то да. Никакую не будем проходить. Ты что, угораешь? А почему там камера не работает? Бонни стоит. Все, ребята. Вторая ночь пройдена.
Ну, на этом все, я думаю. Всем пока, ребята. Всем удачи. С вами был я, Ротный. В следующей серии мы продолжим играть в эту игру. FNAF 1. Всем пока.